Мы спускаемся в подвал, попросили главного инженера Жека Герасим, это Бекина рассказать, что здесь происходит. Герасим, расскажите людям, потому что ну, не понимают. Входим, входим в подвал, да. первое, что мы видим, деревянная конструкция. Да, это то, что пожарники спасли, оно не, не сгорело, да? Да? То, да, то, что не сгорело. Вот у нас силовой кабель. Это силовой кабель, который э, дает питание на, на электрощитовую. Ага, то есть ага. он э, спарился вы, и выгорел. Ну, Менять его да. кусками нет смысла. Мы сейчас поменяем, если кусок, оно начнет стрелять чуть дальше, через э, пару дней. А ну, вот да, что, что, да. Что, что там клеит? Э, это муфта соединяющая. Соединя, Завели кусок кабеля откуда новый. Сейчас сюда будет соединять дальше, дальше попадает ага. на Электрооборудование Хорошо, давайте пройдем дальше. Расскажите нам. Так, заходим дальше. Да. Вот у нас труба э, водопровода да, Что да, с ней да. случилось? Я вчера ее снимал. Да, что с ней случилось? Аж до конца. Мы сейчас подойдем к эпицентру пожара. Это не эпицентр. Вот она расплавилась вместе, угу. вместе соединение. Ну, Железное соединение нагрелось, но а, на месте да. соединения да. еще хуже расплавилось, да. чем Потекла аж до стояков. Да есть, вы кому на... там поставили или нет? Нет, тогда, это нет? все надо менять. Она да. сейчас. Это уже было, да, да мы поставили кран первого этого подъезда, запустили воду. Это все надо менять. Двадцать 25 метров в 63 трубы. Угу. Вот. И плюс все все фитинги соединения по стоякам. Угу. Кхе -кхе. Так, это электрооборудование, освещение самого подвала. Было. Угу. Выгодил стояк. Она на кресле стоит. Выглядел стояк отопления. Вот э, тот, вот а это, мы... это уже поменяно или это кто-то отсюда? Это, не... это только меняют сейчас. Это мы только меняют сверху, да. Разбили да. стену, меняем сейчас этот стояк. Отопление по дому запустили уже. Осталось угу. только у нас без отопления вот один стояк. Угу. Я думаю, сегодня мы его сделаем. Но света но, пока и нету, и? да? Света вот эта та труба, о нас... которой мы рассказывали, да? Смотри, вот она выгорела отсюда. Давай, вот она выгорела, да. И вот то, что вся поплавилась. Tug. Герасим, слушай, есть какие-то результаты, вот потому что здесь было, как оно. Кого-то накажут за Но, то, что они подожгли, или вы не в курсе? Есть собственники, э, все, все квартиры приватизированы. Согласно закону о приватизации, десятая mm -hmm. статья говорит э, четко, что каждый со э, собственник жилья, э, помещения в доме имеет нераздельную часть собственности в, остальном, э, в, ос в остальной составляющей дома. То mm есть -hmm. это подвалы, несущие конструкции крыши. И эти все конструкции все жители должны содержать своим, с, своими деньгами. С, Герасим, свои подождите, кусты. вот вчера мы смотрели плиту, нам сказали, что плита от большого э, этого самого пожара вот здесь вот потрескала. Нет, нет, нет. Это, нет, это нет, не она, то? Она будет, она будет ходить нормально. Смотрите, эпицентр пожара, эпицентр да. пожара, Обратите внимание, весь потолок закопчен. Да. Мы видим пятно, пятно, где копоти практически нету. Это угу. выгоревшая копоть. Вот как раз а? это и есть эпицентр пожара. Обращаем Угу. внимание вниз остатки матраса угу. то есть возгорание скорее всего мое предположение что это возгорание именно здесь вот и туда, здесь да? был эпиц -э эпицентр самого, угу. самого О, пожара я что я мы видим я тут не Соберись. вот тут у нас стоялы и... сарачки я да? понимаю и здесь а не должно поля да. внимание слушай вот тут был сарай стоял Да. вот где земля Мой сарай, да. от це дебанка, да. то мій сарай, а то то вже другий сарай. Да. Вони бля, зробили, це ж Артем і Петренко. Слуг, що да. да. Зробили собі тут кульдім. Ну, понятно. Мы сейчас посмотрим, тут есть еще одно. Герасим, я хочу вам сказать спасибо, что вы не отказались рассказать, потому что жители звонят нам ежедневно, ежечасно и просят, чтобы это самое. Это будем считать, что вы вчера и полком рассмотрел этот вопрос. Сколько денег выделили? Я не готов сказать. А сколько вы посчитали, сколько необходимо на то, что. На этот дом ориентировочно, по моим прикидам, где-то порядка 40 тысяч ущерб. Это на все на то. Это электрика, это кабель, это водопровод, новая труба 25 метров, 60 третье это подключение к стоякам это запорная арматура на отопление mm -hmm. Вот. Мы не считали только у, у нас остатки от утеплителя на, этом, на, на трубах, каком то mm -hmm. состоянии. Герасим, еще такой вопрос. Скажите, вот э, деньги выделят, вот когда они там поступят, сколько времени вам необходимо для того, чтобы, э, ну, скажем так, э, ликвидировать все я, это? Лю, я, люди жалуются, я, вы видите. Я понимаю. Э, сами люди стали э, причиной данного пожара. Ну, заложниками. Да не заложниками, они являются причиной. Это их собственность, они не, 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 не содержат... Герасим, Он, мы немножко с вами не согласны. Знаете почему? Они не одна нам говорили, что здесь наркоманы обращались в милицию, городским властям, они не приняли меры для я, того, чтобы я, хоть как-то ну, повлиять я, на я, это. Я понимаю, пенсионеры сами не я, могут с ними бороться, я, не могут. Я, Правильно я, я, я говорю? Я, я могу да, сказать на камеру. Я живу в частном доме. Если ко мне кто-то приходит домой, я его оттуда выдваляю. Это ну, есть собственность жителей, они должны принимать меры. Не, не действует милиция, не работает. Делайте что-то сами, пойдем дальше, я сейчас покажу. Хорошо, давайте Следующий, пройдем. Следующее место возгорания. Да, я да, более да. чем уверен, если это не не принять какие то этой мы получим повторение того, что мы сейчас имеем. Ну, Давай, майки, Каждая комнатка деревянной конструкции. Это подвал. <свят> э, <свят> что такое подвал? Задым... Э, это самая высшая категория сложности тушения пожара. Потому ну, что, понятно. что задымленность. Этих... Мы, мы видели, да. что мы это видим? такое, 60, как оно Пятая комната. Вот смотрим двери. Заходим сюда. Обратите внимание. Слушай, Герасим, у меня не хочется заходить, это частная нет, территория. Я, пони... иди, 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 иди. я понимаю, здесь пожар. Это, это, это следующий пожар, обратите внимание. Но оно ж горело здесь, наверное, нет? Я не знаю. А что вот оно такое за я тебе скажу. Тут сидим, Артем, Твоя кабин, подвеши. Мы здесь ну, да, одеяло. Да, диваны. Здесь. Я более чем уверен, что следующее место пожара это здесь. Нет, давайте сделаем так, чтобы больше нигде пожара я, не было. Я надеюсь, мы, что мы. Мы покажем будет. и властям, и жителям 100%. для того, чтобы они хоть за собой убирали. Однозначно. Я понимаю так. Хотя бы не создавали это. Да, этот, да, они не создавали эту да. проблему. А оно же само сюда не зашло, этот мусор, да, вот, да, эти понятно. пачки, вот это вот ну, а, уже, окурки, ты, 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 ты что хочешь? сигареты, да. бутылки с пива. Ну, вот эта проводка, оно же само сюда вот Это а вот, Да, даже за провода, сука. Ну не жак же это делает. Это... Ну вот видите, вот э, житель пенсионер обращается, чернобылец инвалид. Он этого не делает, он следит я, за порядком. Я понимаю, я понимаю, прекрасно понимаю. Да, вот. ну пойдемте дальше. Это частно, вот то, что мы говорим, частная территория. Ну это, <просу> это, <просу> это, это часть нераздельного, нераздельного имущества всех э, жителей. Оно не должно делиться по частям. <просу> ну, да, э, передается это безвозмездно согласно этого же закона о приватизации ага. передается безвозмездно самим жителям они есть собственники пускай за, ну, спасение утопающих это дело с рук самих утопающих все спасибо а, я, мы вот я вам гарантирую что каждое ваше слово как представителя коммунального предприятия мы выложим чтобы люди видели и знали что им делать дальше чем мы можем мы поможем с удовольствием но если это хотят сами жители жители должны идти делать первый шаг сами никто не поможет людям если они этого если не они не хотят себе помочь сами. Согласен с вами. Так, все, первый, один, еще один, один да. вопрос. Если, давайте сделаем так, мальчики. Вот на эти окна, которые у нас стоят, так, так. отдушины, поставить решетку. Не вопрос, мы посчитаем смету, собираетесь деньгами, мы делаем... Это продукты. те окна, которые были разбиты для того, чтобы люди не задохнулись. Да, да. да. Ну, на пролетах коридоре. Не вопрос, в коридоре. я вам так, в, в тариф э, данные работы не, не вносятся. Но я понял. Вы я понимаете понял. составляющие тарифа. Жек, голый, босс и без безволосый, что называется. Я Почему? понимаю. Почему? Потому что толги. -то -то. По вашему дому, конкретно по вашему дому, 59 тысяч задолженности населения перед коммунальным предприятием. Невзирая на это, мы... Э, собрались и работаем. Я, я отсюда ухожу. Раньше 11 не уходил, ни первый день, ни второй. Ну, на минуточку. Я прошу, я обращаюсь к да, жителям. Да, да. Не, за, не, не задерживайте квартплату, Не задерживайте. Потому что э, то, что вы не платите, этим самым вы уничтожаете э, свою собственность, по факту. Договорили. Да, Давайте так, пойдем на выход, тут так, задохнуться можно. А нет, туда, туда идем, туда, туда не выйдем. Ну, вы, вы лучше ну, этот подвал. Знаете. Посмотри, вот, а ну что там еще? Я, я не видел. Ну так ребята работают, правильно? А что? Не Молодцы. Насажу на дым. Помогают. Пойдемте, не будем мешать, пускай ребята работают. Здесь. Вот очередная, очередная свалка. Она же сюда само не пришло. Ну, понятно, что она не пришла. Тоже где-то что-то горело черное. Ну, это да. Это, это то, век, то, век, то, что чтобы повытаскивали, наверное... Что-то ну, пытались спасти или я не, не знаю как. Это здесь было, мы вытаскивали э. отсюда. Э. Э. Отсюда Это вывезли... У нас есть После пожара вывезли отсюда два прицепа мусора, только из-под крупного крупногабаритного, чтобы можно было хоть как-то ходить электриком и ну, что оттуда спасти уже ничего не было, нельзя было. Потом той причине, что задымались, была такая... О, это шесть. еще, наверное, с Майдана шины сюда привезли, да? Тут... как ты случайно нету? Нас, Ай, блин, что творит? Слушай, вот самого Петренко, а ты что тут малый, Игорь, то... Ну, малый цей. Артем? Артем. Він, він стояв, коли пожар був, він стояв, сміявся. Це я підпалив, потім ми тут стояли. Ти вислухай. Я, Я слухаю, що я, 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 я старий я, пожарник, я такий, що він нашов тут. -то. І тепер що будемо робити з мусором? Надо, треба, якщо нам допомогли, щоб свіди провести і двері тут не такі поставити. Не в автос, а платіть, пожалуйста, до дев'ять тисяч. Ні вато з жителів, хто у вас этим, по, подумав. Ви приватна приватний будинок. По факту у вас всі квартири приватизовані. Чому? Ну, як якими коштами ви думаєте це все робити? Коштами міста? Да, Виділи кошти з МЧС. По надзв... Надзв... надзвичайним ситуаціям, там от Єгор сказав, що Нет, вчора виділили якісь кошти на це, на ці роботи. Ну воно з неба не береться. Ці кошти сплачують добропорядні громадяни, які платять так само в бюджет міста. Чому я ці кошти я повинні витрачатися на халатність і безглуздість відношення ваших мешканців вашого будинку до свого. Герасим, ми кожне слово ваше покажемо. Пойдемте не, на вигляд, тому, тому що, не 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 що не тут уже і камера запотіла, і я вже не можу стояти.